Это человек, который решает задачи с наибольшим удовольствием и успехом за максимально короткое время. То есть это, по сути, это экономия ресурсов, как временных, человеческих, финансовых. Ну, то есть, грубо друг, говоря, всех ресурсов талант делает это лучше. Вот и все. А талант очень хорошо развивается, когда ему ставят ненормальные задачи. Ненормальные задачи. Когда он ставит задачу, первая ошибка – это не может быть. Это невозможно. Да? Это Это глупость, все. сошли с ума директора, неправильная задача. Я помню свои ощущения, Нам называют новую цифру на следующий год. Мы там пошутили. Вам говорят, она хорошо запоминает. И мы не пошутили. И вы понимаете, она очень большая. Но самое интересное, когда вы в середине года понимаете, мы недостаточно амбициозны. По большому счету надо чтобы структура максимально могла развиваться, мне кажется, одним из важных качеств элемента таланта является воинствующий оптимизм. Вот такой вот момент. При этом мне всегда нравилось в этом вопросе фраза у Черчилля была замечательная. Что такое здравый смысл? Я кто-то, кто-то из вас у меня был, может быть, на занятиях, я говорил, сейчас повторю. Движение от одной неудачи к другой с возрастающим оптимизмом я называю здравым смыслом. Поэтому вот этот вот вот этот месседж, мне кажется, очень важным, да, то есть лажают все, ошибки есть у всех, равно насколько человек радуется этой ошибке, ух ты, поешь, сейчас мы, понимаете, то есть вот этот вот момент очень важен, это первое. Второе, однозначно человек должен быть вменяемым, адекватным и контролировать свои, свой психоэмоциональный То есть есть такие микроскопические микроэлементы, которые говорят о определенном культурном уровне человека. И если этот культурный уровень мне не подходит, я просто даже не пускаю это на, на, на территорию. А он может быть гений, который мне принесет бешеные развитие и все остальное. Не хочу. Радость жизни стоит дороже радости работы. Объективно. Поэтому, если моя жизнь это работа, то, ну, а это сливается, то я не должен это ну, эмоционально разрывать. Я от них этого требую. Да, вы вовлечены, вам интересно. Может, это... Главное, чтобы это не потухло. И с точки зрения того, как вот этот костер поддерживает, не с точки зрения того, как он то трагии, но компании иностранные, и сейчас уже локальные, в, в том числе и мы, что мы делаем, мы меняем ее обратно. То есть человека перебрасывают из одного или в другой. Действительно, через два года, вот срок, ну кажется, это два года. Через два года человек обрастает связями, он ходит в одни и те же рестораны, видит одних и тех же людей. Самая худшая вещь, которая бывает в лидерства, это выгодность, руки, ну, драйв проходит. А только и мы не годы, а горки, уже жизнь, там, вы бросаете, вы бросаете а. в другой регион, и у него начинается новое. Новая квартира, новые отношения, новые люди, скандалы, победы, достижения жизни. И вы опять получаете два года. Через два года только в Багдаде все спокойно. И вот если вы посмотрите на жизнь наиболее успешных людей в бизнесе, это череда каких-то постоянных изменений. Если посмотрите на большинство людей, которые не столь успешны, разница между только в Стабильная, постоянная, по географии, по работе. Представляете, для таланта 20 лет приходить в одну и в тот же офис, за один и тот же стол, в один и тот же стерпер, то можно с ума сойти.